В рамках противопаводковых мероприятий в Петропавловске возобновились субботники. В городе немало районов, где возможно подтопление. Там работы будут вестись в усиленном режиме. Данная работа также будет продолжена по выводу снега вот с мест вероятного потопления. Это вот у нас в рабочем поселке под горой. Это улица ну, ряд улиц, на которых есть вероятность потопления домов. То есть не да, не только центральные, и на окраинах горных. За лопаты делись госслужащие, предприниматели и сотрудники организации. Во время зимы они тоже вывезли много снега. Кстати, только из рабочего поселка и улицы Габита Мусрепова его было убрано 3000 кубометров. Коллектив детской областной больницы принимает активное участие в субботнике по очистке территории от снега и очистке крыш также от талого снега. На субботник вышли где-то около 20 человек. В течение недели активно очищали нашу территорию, вывезли где-то около 100 машин снега, очистили полностью все подъездные пути. Сегодня на субботник вышли сотрудники медицинских организаций для расчистки и дальнейшего вывоза снега. Благодаря совместным усилиям мы сможем уменьшить негативное влияние весеннего паводка и уберечь районы нашего города от наводнений. У нас проводится субботник на нашем, в нашем магазине, который находится по улице Партизанской. Ну вот сегодня вышли ребята, трое человек, они с крыши снег скидывают. Так-то мы всегда выходим, потому что здесь улица, проезжая часть. Смотрят на магазин все. На улице Панфилова в рабочем поселке работает около 15 единиц техники и более 20 рабочих. Все они столкнулись с проблемами. Как оказалось, хозяева частных домов очищать дворы не спешат, хотя снега накопилось немало, а водители автомобилей злостно нарушают правила дорожного движения. Большая просьба передать это по телевидению, чтобы граждане, города должны немножко же благоустраивать себя, как по осени, пускай немножко подготавливают линовку. Зимой можно немножко очистить. Сейчас, сейчас бы вышли, какая помощь была бы. Техника мешает, конечно, потому что ставят, хоть знаки ставят, запрещающие проезд, Если, все равно едут, мешают, затрудняют работу. В этот день на улицах города собралось около 200 единиц техники, более 150 госслужащих и 200 общественных рабочих. Теперь такие субботники будут проходить каждую неделю, ведь работа предстоит еще большая. Дарья Дмитриенко, Александр Шереметьев, Акпарат.